В не очень шумной библиотеке теперь есть тихая комната. Здесь зарубежная и отраслевая литература для любителей уединенного и комфортного чтения. Зона тихого чтения предполагает, что должна быть тишина, поэтому здесь есть двери, где можно прикрыть и тихо, спокойно посидеть, поработать. Библиотека издает собственные книги с 2008 года. Здесь существует литературное объединение «Лира». На этом стеллаже издания, составленные сотрудниками Майминской библиотеки и жителями села. Книги о родном районе и его знаменитых людях. Книги разные. Вот это, допустим, книга, это «Монолог горного ветра», это книга о нашем Алтае. Для детей мы решили сделать вот серию «Почемучки Местишата», «Три веселых азбуки». Сотрудники библиотеки вернулись в родное здание. Несколько лет, пока здесь шел ремонт, они работали в других помещениях. С нетерпением ждали окончания работ и читатели. Многие ходят сюда с детства, много десятилетий. Библиотека для них – семейный клуб, место встреч. Еще больше хочется общаться. И может быть, даже мы чаще будем собираться, возможно. И мы очень рады, очень довольны. В этом здании библиотека находится с 50-х годов. Сначала здесь была изба-читальня, сейчас филиал межпоселенческой центральной библиотеки. Здание было признано аварийным. Капитальный ремонт был неизбежен. Его инициировали сами жители села, по сути, читатели. Администрация Майминского района и глава приняли решение по вашей просьбе жителей отремонтировать за счет средств районного бюджета библиотеку. Это не маленькие средства для Маймы, 6 миллионов. Очень приятно, что такое решение принято. Мы были очень против, когда это помещение, эту библиотеку перенесли в другое, совсем ненахоженное место читательское. И как замечательно, что сегодня все вернулось. Спасибо. Какой будет обновленная библиотека, читальные залы и даже дизайн интерьера, сотрудники библиотеки принимали непосредственное участие в процессе ремонта. Вместе с ними проводили этот ремонт. Все работы они четко контролировали. Выбор дизайна, выбор мебели, выбор оргтехники. Все было именно по инициативе людей, которые будут здесь работать. Обновлен книжный фонд сельской библиотеки. Теперь это 8 тысяч изданий. Кроме того, коллекция пополнилась книгами о Республике Алтай и Чуйском тракте, подаренных главой региона в честь открытия. Сюда ходят и взрослые, и дети, практически в одинаковом соотношении. Сейчас это более 800 читателей. Я думаю, что у нас добавится еще народ, потому что у нас открывают новый микрорайон Алгаир-3, поэтому все читатели, они у нас. Открывают новые садики, это тоже у нас. Тоже мы с садиками работаем. Задача вернуться к показателю 1500 читателей. Теперь для этого есть все условия. Ольга Усольцева, Аржан Царин, Вести, Эл-Алтай.